Так, к нам приехал Chevrolet Lachetti с проблемой характерного скрипа на вывороте руля. Вот тут вот, смотрите, что подняли машину, пошатай, Дим. Вот, говорит, налево выворачиваю, жуткий хруст, скрип. Что у нас тут? У нас тут вот веселье. Вот так вот, можешь посветить? Пошатай. Вылетел. Офигеть. Вот Ну, так, точно так оно было где-то. Ага. Охренеть можно. Привод тут. Но если бы где-нибудь прыгнул, то прыгнул. За счет веса. Где-нибудь на скорости, да. За счет веса. Ужасы.